красили. Так фактурно сказать. У нас интернет. Так. Окна мыли, окна чистые. Рамы, наверное, будут красить. Или уже там что-то. Нет. Рамы ничего не видно. Ну так вот. Не, рамы не красили еще. Вымыли только стекла. Хорошо. Штуки. Ступеньки-то у нас красные, надо сказать. Плитка тут чуть-чуть бывает, иногда покоцанная. Ступеньки отличные. Эта штука мне нравится. Такая какая-то строгая. Вот это вот не очень, конечно. Вообще вот это убрать бы. Да и ящики, надо сказать. Не фонтан. Решетка хорошая. Лампа. Фонарь. Нет, ступеньки-то нормальные. Хорошие. Прям отлитые, супер надежно. Ну, такой. Это, конечно, диковато. Посмотрим, что они тут наворочивают. Не хотелось бы, конечно, чтоб убирали. Ни хрена пока. Ну так, едва пробивается. Хотя вообще зелень видно в целом-то. Вот вчера уже в майке ходит. Сегодня прям очень тепло. Интересное, конечно, сооружение. Меня всегда интересовало. Но это что-то для труб, наверное. Вообще весна уже вот сегодня чувствуется. Вчера он я в шарфе и в толстовке, и в теплой куртке непродуваемой ходил. И то так прохладненько, надо сказать, было. А сегодня он в майке можно, в принципе. Я вот куртку одел легкую. Да, прошу прощения. А вон зелень. Сегодня прям жарко. Кажется, батарея топит. Точно не уверен, но дома жарко.
Жопа. Полная огурцов. Потому что поблизости я не знаю больше мест, где можно купить. Только на рынке, на проспекте, на Ярославском. Да. Блин. Это вон туда пилить. За дома. Вон за этот вот здоровый, который. На другой стороне проспекта Мира. Ну вообще что я? Господи. Да, ничего так. Это они специально связали свои эти площадки. Вот хрен это. Они там, кажется, блин, метро прокладывают. Вот мне кажется, секретное. Вот ей-богу. 2 года уже. Причем КАМАЗы едут прямо этими группами. Стоят иногда прям по штуке 3-4 ждут. В очереди какой-то. Не иначе, чтобы темнейший на таком что-то вроде на капсуле такой мог вылететь из города куда-нибудь, я не знаю куда. О, Рик. Вот что это такое? Это вот дорожка или тропинка, или это как-то... Или это будущее этот, как его? Какая-то клумба, что ли. Тут такая задумка непонятная. Вот тут ничего подобного же нет. А, вообще, может быть, это эти грузовики вон туда вон ехали. Они вот здесь въезжают здесь, туда пробивают дорогу, чтобы не объезжать, если пробка. Все логично. Ну да. Вон туда вон. На другую сторону. Мосводоканал. Вот Мосводоканал, насколько мне известно, как раз запрещено снимать. Это такая как бы охраняемая штука. Это да.
это вот как раз гаражи, так сказать, партийные. Не знаю, что сейчас здесь. Но иногда почему-то тут пахнет. Вообще, может зайти, что ли? Пахнет почему-то столовой. Наверное, наверху, вот где какое-то кафе, либо столовая. Вот где этот находится кондиционер помощнее. Там. Хотя нет, наврал я, в общем. Это не гаражи. Это не я не знаю что. Вот гаражи. Вон там даже видно архитектуру вон. Ну да, вот это вот точно гаражи. Вот проходная Цыковская. Вот это охрана была. Ходил за забором. Вот эти хорошие. Вот забор сам, конечно, не фонтан. Вот хороший. Да. Ну, исписанный. Да, вот родной. Видео. За моим любимым вот этим вот трансформаторным, вот пожарная часть. Вот трансформаторная ведь как крепость, ведь очень красивая. Цвет такой. Какие-то прямо эти архитектурные там аж какие-то излишества. То ли балконы, балясины. Не знаю, как это называется, термин архитектурный. Карнизы, точнее, карнизы. Блин, жарко что-то. Вот, блин, зря я куртку одел. Ей-богу. Нахрена, не понимаю. Так, я там не перейду. Не перейду, я там ходить не буду. Да. Блин, раньше можно было проспект Мира, в общем, когда народу нет, в любом месте перейти. Что москвичи так и делали. Вообще зашибись, конечно. Суббота. Москва. Вообще никого. Блин, водородная бомба упала. Еще лето не наступило. Так. Московский институт лингвистики. Вот сколько живу. Вот первый раз вот это читаю такую фиговину. Вот не знал. Ей-богу. Лингвисты какие-то. Вот такое вот сооружение с проездом. Ну, вход какой-то.
Как они тут ходят-то? Московские. Ну, все правильно. Да. Или отсюда можно зайти. А нет, у них спортивный зал здесь. Вон даже понятно, что для дураков вот нарисовано. Вон она. А я тут в этот этим двором-то никогда, собственно, не ходил. Он мне, собственно, вообще никогда не нужен. Он все сбоку оставался. И маршруты никогда тут не пролегали. Проносило мимо. Тут не срежешь, вот что тут вообще наворочено. Как-то не пройдешь, везде заборы. Понагорожено, не пойми чего. О, мне он туда, за проспект. А вот там, я, кажется, ни хера не пройду. Блин, давай попробуем, что ли. Я ни разу не ходил. Я сегодня тут хожу. Ага, попробую. Здравствуй, жопа молодая. Пошел. Так вот, страшно нравятся вот такие. Какая-то провинциальность в этом есть. Очень милая. Что-то такое, какой-то город. Саратов какой-нибудь. Воронеж. Во, Воронеж. Точно. Там очень похоже как раз архитектура. То есть где-то вот как раз в 50-х. И фотограф. Опять что-то копают. Наверное, что-то посадят. Интересное облако такое. Вообще размытое. Там вот тоже не видно. Вот это вот более-менее. Это оно, видимо, исчезает. Птицы. Непонятно, где они тут болтаются. Я их не вижу. А, вон они там. Детский садик у нас для бронхолегочной санатории. Это детский санаторий. 3-7 лет. Органы дыхания. Ой, елки. Тут стоматолог еще. Вот надо сказать, кстати, заодно уж, сейчас кончается. Очень дикий цвет для Москвы, вот такой вот конструктивистский, абсолютно. Не свойственный для Москвы вот эта вот краска вообще. В центре я видел только этого, господи, черта, как его. Ну, это одно из первых там. Ой, ладно, вспомню, в общем, сейчас тут уже кончается. Вот оно такого же цвета. Но там гранит, там какая-то смесь. Гранит, стекло, он, конечно, другой. И по эпохе другой. А это какая-то... Это 80-е начало.
Ну, не 80, 70-е, наверное, начало. Блин, как же его черта звали?